Я очень рада, что столько людей здесь сегодня со мной и с нами, потому что сегодня не просто презентация книги, сегодня событие международного масштаба. С нами сегодня будут выступать гости из Польши, еще один гость из Польши есть в зале, поэтому, в общем, у меня большая ответственность провести эту встречу хорошо. Меня зовут Таня Репина, я пишу стихи, я родилась в Ижевске, связана очень многими вещами с Ижевском, очень люблю сюда приезжать, но живу, к сожалению, в Питере. И жила также еще за границей, но, к сожалению, для безопасности. Вот, простите, рискованно было. Вот, и занимаюсь, кроме этого, еще переводами, преподаю польский, русский. Мне 20 лет. Что еще из биографической справки можно сказать? И очень много, большой кусок моей жизни связан с дорогами, и пишу я главным образом в дорогах. Поэтому сегодня мы с вами находимся в зале ожидания, как вы уже, наверное, поняли. Вот. И начнем, наверное, со стихов. С утолоки будней, забывая отчество у тирана, паровозик спешит на помощь, спешит напомнить. Паровозик спешит на север, приедет рано и совсем не оставит времени мне на сборы. Под соборами стынет густая, прелая осень. За ногими деревьями слышу вокзальные оры, и водитель маршрутки, приветливый и раскосый, напряженно помашет мне сломанной самокруткой. В остановку, будто в янтарь, замурован пьяный. То ли век он лежит, то ли год, то ли только сутки. Он, наверное, тоже не помнит отчество у тирана. Он, наверное, скоро проснется под мой уходящий поезд. Он в собачьем раю, не видим в собачьем лае. У его ресниц чемодан пронесу и скроюсь. Паровозик спешит напомнить, что уезжает. Осень тоже спешит напомнить, что холод скоро. Память странная девочка, любит прыжки и волны. И кладет, провожая, на ладошку мне целый город. Я его привезу тебе. Он такой огромный. Подарю, поживу у тебя и уеду снова. Если вам не уютно около входа, можно сесть куда-нибудь вперед. Поглубже, да, тут есть места разные. Чтобы не смотреть, только слушать. Если хочется, если не хочется, можно вперед. Атмосферно смотреть на поезд. Да. Едем дальше. Следующее стихотворение называется «Поезд Тересполь-Брест». Это поезд, который едет ровно полчаса и перевозит людей через границу из Беларуси в Польшу. Нет, наоборот, из Польши в Беларусь. Перемешанные города. Раскиданы по клеткам тела. Нет, я не еду в Россию, а едешь куда? Из Тересполя в Брест. Смело. У меня безязычие. У меня безголосие живота. У меня в животе маленькие удмурты. Кот без хвоста. Сито без решета. Через границу люди везут продукты. Напротив, цыганские дети сидят гирляндой. Поезд Тересполь-Брест, 2 таможенных пункта. А я сердце везу. Контрабанда. Беларусь шелестит каштанами, провожает и ждет. Кто-то играет с картами, кто-то играет с странами, кто-то сидит с цыганами, кто-то пьет. Нет, я не еду в Россию, а едешь куда? У меня в животе удмурт, у меня безголосие живота. Эти 3 места, они особенные, потому что наше, все, что будет происходить сегодня, оно будет происходить везде. Поэтому периодически вы будете видеть артистов с очень разных ракурсов.
Твоя история — жалкий трюк. Даже бродячий цирк тебя бы не взял. Каждое лето молишься календарю и с рюкзаком отправляешься на вокзал. Тянет канаты рельс чужая земля, Бог плодородия проставляется вечерком. Все циркачи видали еще в яслях эту историю. Глупости.ком. Воздух пружинит юбки наперекор, сальто-мортали любовных перипетий, лучший костюмчик, выцветший триколор. В паре с орлом, ему с тобой по пути. Девчонку на шаре красит хотя бы шар, и дрессировщик имеет серьезный вид. А у тебя ни достоинства, ни гроша. Вряд ли кто спросит, что у тебя болит. Каждое лето строишь себе трамплин. Каждое лето все выше, страшней, ловчей. Глянь, он летит. Под куполом серый клин. Таких же, как ты, отчаянных циркачей. Апрельский снег. Прямо с крыши. Апрельский снег. Абсурдно-лиловые мысли не пенят мозг. Дошел бы ты, друг, в ближайшую из аптек и пару пилюль от страха ты мне принес. Апрельские сумерки бьются в мои виски. На проводе канатоходец в цветном трико. И хочется свято верить в его шаги и в то, что ему спокойно там и легко. Наш город так скуп на тепло и любовь светил. И тонет в метели маленький силуэт. Но все мы у окон, сидящие взаперти, пока он не падает, верим, что смерти нет. Оставишь его в городе с 5 углами, 7 мостами, черными днями. В мире, где окна сливаются с зеркалами, а люди уже не меняются номерами, говорят лишь «добавь меня». И шуршат делами, и хрустят телами, и какие-то все по графикам и пунктирам разбегаются по своим и чужим квартирам. И слепые двери, глазки разбиты, чтобы больше не видеть метеориты, чтобы больше не верить в метеориты. И, скрываясь за толстой стеной кирпичной, наполняться чем-то сугубо личным. Оторвись от приборов, мой милый штурман. Он кусочек тебя, он тобой придуман. И среди оранжевых пыльных пятен он стоит без крыши, сумы и платья. И когда его спросят, с какой же стати, он им скажет, что станет вторым пилотом. Он стоит в чаду, обливаясь потом, и глаза его широко раскрыты. И кромсают небо метеориты, и обшивку портят метеориты. И от искр, стремительно вниз летящих, мир становится настоящим. Следующее стихотворение называется «Мешает». Да? Следующее стихотворение называется «Плотность воздуха». Точно так же называется книжка, которую я сегодня привезла. Ее можно будет посмотреть, читать, купить, если захотите. И это третья моя книжка. Предыдущие две, одна была издана в Ижевске, и была такой насквозь ижевской, а вторая была издана в Питере, и она была вся насквозь питерской, ну, вот такого влюбленного иммигранта, который приехал и видит огромный город с классики. Если хотите, можете вперед, вот там еще не знать. Тут уютно, да? Хорошо. Вот. А третья книжка, она итоговая, то есть она включила в себя и вот эти вот ижевские какие-то старые тексты, и питерские тексты, и новые тексты. И она такая вся
она нигде, то есть она в воздухе. Это мы, лгуны, про счастье говоруны, целовались под острым станком луны. Это мы оказались, ни капельки не нужны ни себе, ни врагу, ни другу. Это мы захлебнулись ударом морской волны. Это мы сбегали из дома, садились на валуны, обвиняли время, что столько вокруг войны, и отчаянно спорили, гоняя стакан по кругу. Это в наших жизнях погибли все прочие словари, перестали работать планы, календари. Это наши правила: сожги или сам сгори, и сгорали. В несчастной любви или на работе. Это мы выходили без курток под фонари, распивали дурные вина и вискари и кричали укрывшимся в нас подросткам: умри, умри, чтоб однажды они повесились на аорте. Изменилась ли плотность воздуха в этот год? Если мы доигрались, то кто сообщит нам счет? Если мы повзрослели, то кто же нас заберет с этих пустых окраин на Черной Волге? Если мы все здесь, то кто там вообще живет? И желая спасти, все лезли в открытый рот, выдыхая последний прокуренный кислород, вспоминая в бреду слова о семье и долге. Нормально? Все? Хорошо? Идем дальше. О семье, кстати. И долге. Песня от громкого горла до красного лета, графских развалин, сухие, черствые корки. Столько столетий у церкви стояла карета. В нас одинаково живы роддомы и морги. Вот она в белом, шершавом, негнущемся платье. Вот соучастники, гости и бежевый купол. Он без упрека и страха глядит на распятие. Вот они, голуби, трубы, неловкие губы. Вот она, станция «Мир», безвоздушная полость. Я подхожу вплотную к границам сюжета. Точка отсчета, где свету приписана скорость. 1000 лет у церкви стояла карета. И ни туда, ни сюда, ни коней, ни возницы. Небо скорлупки летят на ресницы просящим. Если тебе это снится, то пусть себе снится. Если позволено быть настоящим, то будь настоящим. Мы происходим, и также они происходят. Так же случились, возникли, так сшиты иголкой, в мир повторений, шагая из мира пародий. И если счастливы, пусть будут счастливы долго. Наша весна в Фиальте. Ты помнишь эту весну? Ты мне тогда сказал, что не видишь во мне жену. Я промолчала, но каждый мускул протестовал. Что же ты видишь во мне? Ставший клеймом вокзал? Мысли протуберанцы, кровь 10 городов, черные язвы станций, синие вены портов, хриплую нотку экстрима, тонны рванья и вранья. Если была любима, это была не я. Таня, твой мячик утонет. Твой мяч все равно утонет, говорит мне мужчина в черном и закуривает в вагоне. Вор в законе. Говорит: ты устала, столько часов без сна, тебе снятся носы электричек, хриплый насморк, недолеченная весна. Мой любимый дьявол, не танцуй со мной эти танцы. Я вижу тебя в плацкарте, на скомканном одеяле. Я вижу тебя на крапленой карте.
Я вижу тебя у себя на груди, свернувшегося ужом. Ты всегда был мастер душить, мой любимый дьявол. Но сегодня мне все равно свежо. Я вижу тебя в каждом юном художнике, в каждом сегменте рифленых крыш. Каждый раз ты входишь с вопросом «можно?» и бесконечно, изысканно говоришь. И бесконечно я слушаю с верхних полок, с одноместных кают, с сидений А, Б, С. Но дорога закончится, и какой-нибудь археолог принесет мне мой мяч с улыбкой на грязном лице. Потому что жизнь — лишь 100-я часть дороги. И я вижу тебя, если только смотрю под ноги. Но когда музыканта внезапно лишают нот, остается смотреть вперед. Разберись в себе, говорю, в себе давай разберись, чтобы сердце на полку, логику на порог. Самолетные шрамы легли в голубую высь, поезда прогремели рельсами из-под ног, города просочились песчинками в объектив, и они звучат, стоит только сменить наклон. А у нас с тобой не чувство, а рецидив. Что останется после, котлован или Вавилон? У моих истерик привкус соленых шахт, у твоих рассуждений запах нашатыря. Ну так что это все? Спектакль или антракт? Разберись, говорил, пока подняты якоря. Говорил, наведя на ворота железный ключ. Запирал цирковые клетки и отчий дом. Закрывал все окна, на письма лепил сургуч, расчехлял саркофаг и растворялся в нем. Самолеты поют на Пулково в ранний час. Что-то очень знакомое, не иначе, как русский рок. Я ведь тоже боюсь, что все это покинет нас, и что там наверху не космос, а потолок. Только это не важно для тех, кто готов к борьбе, разбираться и разбиваться, ловить в броске. Разберись в себе, говорю, разберись в себе. Мы едва ли сложнее, чем формулы на доске. Если не вырвано с корнем, то прорастешь. Исполосуешь берег сухой осокой. Милая, ты непростительно одинока, непозволительно смелости эта дрожь. Ты баобаб, ты дуб, ты пекло для дровосека. Ты надоедливый плющ в молоке и звездки. Ты же огромная ботаническая библиотека, поэтому тебя любят заучки-подростки. Я говорю с тобой, и в тебя врастаю. Крик мандрагорий в горле, смола на веках. Ивы ревут. Смотри, кем с тобой мы стали. Две неподвижных пародии на человека. Милая, если не вырвано с корнем, то все окей. Пусть они рубят, мочатся, жгут и жарят, ходят по кругу, тиранят других людей. Деревья растут и движутся по вертикали. Дорогой южный друг, я молчала 100 000 лет. Я кормила орла, прикованного к скале, побеждала чудовищ, сжигала в шкафу скелеты. Я не знаю, что было бессмысленнее, чем это. Дорогой южный друг, говорят, ты теперь женат. Говорят, ты сидишь с женой у небесных врат, поднимаешь шлагбаумы и выдаешь пропуска. И такая, ты знаешь, терзает меня тоска от того, что мои раскормленные миражи тянут руки ко мне, говорят, ну держись, держи. А я только и думаю, упасть на твое плечо. Ведь это в тесном автобусе закусывать алычой, чтоб палящий изверг, упершись в советскую жесть, танцевал свои танцы
вершил свою летнюю месть. Но, увы, у тебя небеса и святой дедлайн. Дорогой южный друг, во мне не осталось тайны, лишь пустующий шкаф, Петербург и ярмо поэта. Есть, наверное, что-то бессмысленнее, чем это. Это последнее совсем крайнее. И одно такое ролевое, наверное, можно так сказать. Ты придешь, как только растает снег, принесешь засушенный эдельвейс, и опять отчаянный твой побег не заметят здесь. На столе черничный стоит пирог, под столом спят кошки и старый пес. Ты опять улыбаешься в потолок, вытирая нос. А вокруг щебечут наперебой, как справляли гурьбой день рождения твой, и на каждый скрип ветра, на каждый звук поднимались не ты ли вдруг. Тонкий стебель цветка тереблю в руках. После снега двор будто в синяках. Мы выходим, месяц раздет, распят, и часы стоят. Застревают слова, и на пальцах пот. Есть миры, где бы было наоборот, где бы я проживала за годом год, с рюкзаком и гармоникой, без забот, на пустых обочинах в темный час, только я и звездный иконостас. Замираю, не веря своим слезам, и твой голос. Что-то случилось, мама? Август пришел, как всегда, в тельняшке. Рвутся наушники, в пальцах хрустят фисташки, крошится мел по стенам, тает в стакане сахар. Солнце идет к горизонту, как вор на плаху. Август пришел на набережные, к причалам. Каждой ноге привязав по чайке, под их началом он пролетел, запнувшись о черепицу. Лбом, разбивая твердь деревянных палуб, льется гранатовый сок, невозможно алый. Гости бегут обратно к себе в столицу. Август пришел, влюбленный ли пьян, не знаю. Снова остались в машине ключи от рая, створки мостов дрожат под оплывшим взглядом. Август взорвался скрытым в песке снарядом, чтобы, смеясь в лицо ветряным помехом, стать самому себе полоумным эхом. Облако в небе, в крошку, в белую перхоть, взять и уехать, взять и опять уехать. В сущности простыня, уголок ее попросту без имя. Но не приведи, Господи, ей шагать легкой поступью по моим обнаженным костям. Но не приведи, Господи, ей шагать легкой поступью по моим обнаженным костям. Ночью вторая, малая, будь свое, ночью стонет и стала дверной проем. А по нем за иконой его темнота, хоть голая темнота, проникает в мой дом. А по нем за
смеяться, развлекаться. Пробки вывела, навела целиком. Было близко и не было далеко. Но спасаясь от дальнего света, прятали спальню мы и по стеклам били босиком. Но спасаясь от дальнего света, прятали спальню мы и по стеклам били босиком. Масса! Я не могу простить, упаси собой, смеяться, курить и улыбаться, и не стесняться, смыкаться, развлекаться, чтобы узнать, знать и знать, знать и остаться. Я не могу простить, упаси с тобой, смеяться, курить и улыбаться, и не стесняться, и рассчитаться, чтобы узнать друг друга лучше. Один, снова я один, но я не плачу, нет, я сам воротился. В горах потерян был, в сердцах потерян был свирепый зверь, диковинная птица, что посеешь, что пожнешь, ничего не разберешь. Никому нет дела, никому нет дела, никому нет дела. Но я один, как прежде, босиком танцую, словно в играх. Тут чуть слышно самый странный танец перед сном. Твои часы, они остались, а мы всю жизнь целовали свежий дом. Тысяч лет вдвоем, тысяч лет вдвоем, тысяч лет вдвоем, тысяч первый, 7000 первый я один. Эти стены будто бы запомнили тебя. Все звуки мира и твои меня тревожат изнутри. Спасибо. Уры, похоже, даже боль, что во всем, что начнешь, ни черта не разберешь. Никому нет дела, никому нет дела, никому нет дела. Но я один, прежде босиком танцую, словно в экран. Пусть чуть слышно самый странный танец перед сном. Твои часы, они остались, а мы всю жизнь целовали свежий.
Спасибо. Музыкант, тебя как зовут? Добрый день. Все уезжающие гости нашей столицы. Меня зовут Юрий Титов. Я очень рад, что вас здесь огромное множество. Все-таки наш зал ожидания не пустует. Сегодня я буду петь для вас свои не очень песни. И получать за это деньги. Честно. Не обещай, что жарким летним днем мы будем снова вдвоем. Вот и я, наш старый дом, не обещай. Пламя горит, вылечи ночь огнем. Впалые сумерки птиц пересчитай, завтра думай, не обещай. А у реки нет тайн, она сама собой. Не хочешь, не скучай, не любишь, не зови. Не обещай. Новая жизнь строится города. Девочки ходят в голову, мальчики на вокруг, молода, храм прохлад. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра, ставили на повтор. Жили 7 жизней 3 раза в неделю, вновь просыпались, чтобы прожить вас. А у любви нет тайн, она сама собой. Не хочешь, не скучай, не любишь, не зови. Мои дела, как ты лучше всех. Иди на край вселенной и увидишь огоньки. Всего мои дела, как ты лучше всех. Иди на край вселенной и увидишь тоже. Увидишь тоже. Большое спасибо. Следующую песню я посвятил потрясающей поэтессе. Когда мой нож устанет спускаться в твоего пальца, скажи мне где, скажи мне как. Когда мой вечер стынет, так близка святыня твоя, как. Скажи
как металлитик. Ты забудь об этом новых чувствах. Скажи, зачем? Скажи, за что? Тот гость на сон грядущий и первый отстающий станет таять, станет таять моя жизнь. У нас есть небо крылья, у нас есть небо крылья, но не отлетай. У нас есть небо крылья, у нас есть небо крылья, но не отлетай. Знаешь, как чувствует себя тот, кто уезжает, кто всегда уезжает, который год уезжает. И ни один из покинутых городов не возражает. А даже если бы возражал, то как он ему помешает? Посмотри, как он пристально моет, тщательно моет чашку в чужой квартире. Как он пристально смотрит в окно, стараясь запомнить вид. И как голубь стучится в стекло, забыв о мире. И как мир за окном уменьшается, а забыт. Посмотри, как он дарит вещи знакомым, чужим и близким. Свитер, посуду, книги, все, что ему везде. И они приносят взамен шоколад и виски. И желают ему счастливых минут в пути. Посмотри, как он путается в перронах, вагонах, выходах, языках. И как вместе с тем влюблен в суетливость, чудо. И мечты уезжающих встречаются в потолках, в куполах вокзальных часовен, в тени фастфуда. Посмотри, как рождаются новые стены под стук колес. И он моет чашку с неведомой гравировкой. И как голубь морзянкой выстукивает вопрос: это дом, остановка, дом или остановка? Przystanek czy dom? Przystanek? Знаешь, о чем думает тот, кто уезжает, кто всегда уезжает, который год уезжает? Он все думает, как же прекрасно было бы встретить того, кто возражает, кто обязательно помешает. Крошечных человечков ищу под кроваткой, но нахожу лишь крошки, и я акробатка. Голову вниз в самый бесцветный угол я кувыркаюсь под взглядом тряпичных кукол. Смотрят медведи, бьет в барабан солдатик, и гравитация мне задирает платье. Волосы пол метут, и в глазах темнеет. Я акробатка. Ну кто так из вас умеет?
а под кроваткой крошки и кучки пыли. Музыка стихла на улице Пикадилли. Мама зовет купаться и кушать гречку. Новое утро. Без крошечных человечков. Malutkich ludzików szukam pod łóżeczką, lecz znajduję tylko gruszkę. Akrobatką jestem. Głową w dół do najciemniejszego kąta pod okiem szmacianych lalek. Robię fikołka. Włosy musną podłogę, robi się ciemno w oczach. Jestem akrobatką. Czy ktoś z was tak skoczy? A pod łóżeczkiem okruszki i kłaczki kurzą. Na ulicy Piccadilly muzyka ucichła już. I mama woła: myć się, jeść kaszę, być cicho. Kolejny poranek. Bez malutki. За бугром jest Muszyny город. W Muszyном городе непокой. В Muszyном роддоме сегодня вечером одна из мух родилась слепой. У мухи есть ноги, много. У мухи есть уши, слышит. У мухи есть рот и крылья. Муха ползет, летает, дышит. Но мухе темно, всегда темно. И все равно стена это или окно. И наплевать, проснулся ты или спишь. У нее нет полок и крыш. Mucha nie wiem, co znaczy wysoko. Z łatwością leci aż pod same słonko. Strachu jest pozbawiona, umrzeć pragnie, lecz tych, co bez strachu, śmierć nie dopadnie. W muszym mieście straszny harmider, ktoś jest rozgotany, ktoś zdechł, ktoś zginął. Ślepa mucha, radio słucha i kompot pije. Wali głową po kątach, lecz nadal żyje. Nigdy nie będzie miała muszego męża i muszych dzieci. Drzwi ma otwarte, lecz nie przychodzi do niej nikt w świecie. W muszym mieście ślepa jest ona jedyna. Wszyscy zgadzają się, że to w sumie nie jest jej wina. Wszyscy zgadzają się, lecz każdy milczy, gdy ją spotka. Mucha leci w świt, a może w zmierzchu odchu. Муха не знает, что это высоко. Она летит под самое солнце, и это ей легко. Муха бесстрашна, ей хотелось бы умереть, но к отчаянно храбрым долго шагает смерть. В Мушином городе страшный переполох. Кто-то раздавлен, прихлопнул, случайно сдох. Слепая муха слушает радио, пьет компот, бьется башкой об углы и все равно живет. У нее никогда не будет мушиного мужа и мушиных детей. У нее не заперта дверь, она не боится гостей, гости не ходят к ней. Муха в мушином городе слепая такая одна. Все признают, что, в общем-то, тут не ее вина, все признают. Но, встречая ее, молчат. Муха летит в рассвет. Может, Хотя закат. А может закат. Naucz mnie tańczyć na rynku porannym, z wyświetlaczem w tramwaju grać w pokoju. Naucz mnie słuchać muzyki przy skonie granej, na brukowanych ulicach, gdy topi się srebro neonowych szyldów i darmowe piwo leje się rzeką. I pod ścianami zamku, na wąskiej ławeczce, blond białogłową całuje marynarza starego. Научи меня танцам на рыночной площади, трамвайному покеру на электронном табло. Научи меня музыке, какую играют лошади, на мощенных дорогах, когда светится серебро неоновых вывесок и бесплатного пива, бурлит река. И под стенами замка на узкой лавочке белокурая дева целует старого моряка. Naucz mnie patrzeć wstecz i nie marnować siły na miłość, której ani wymyślić, ani stracić. Naucz mnie czekać, czuć się piękną i miłą, trująco bezkształtną, metalową jak kulka rtęci.
Naucz czynić wyrzuty w Warszawie, nie chować forsy, szanować wariatów, kochać dźwięki organów. Tam, gdzie o brzeg opiera się łapą smoczą kamienny olbrzym ukoronowany, który spędza noce i święta bezsennie, tęsknotnie bez łez przypełniony. Научи не смотреть назад и не тратить силы на любовь, что не выдумать, не вернуться. Научи не ждать и себя ощущать красивой, ядовито-бесформенной, металлической, словно ртуть. Научи упрекать Варшаву, не прятать денег, уважать сумасшедших, любить орган, где драконовой лапой уперся в берег венценосный каменный великан, что не спит ни ночью, ни в воскресенье и бесслезный полон сухой тоски. Поцелуй меня, будь со мной осенним и соленым, как старые моряки. Если мне скажут за мной, знаешь, милая, знаешь, милая, мы задохнемся, но мы задохнемся в любви. Когда-то я был любим, когда повязал твое имя на камне, я стал почувствовать. С кем был до всего. Знаешь, малыш, знаешь, милая, дякую. Знаешь, малыш, знаешь, милая, в этом городе много людей, потому что здесь мало места. И если мне скажут за мной, знаешь, малыш, знаешь, милая, мы задохнемся, но мы задохнемся в любви. Ремешки, утра и дома хотят, ходи, люби не надо. Полина, ну и что же, Полина, мороз по коже. Полина, не похоже. Полина, обидно все же. Вапай, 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 вапай,
хотят. Ходи, любви не надо. Полина, Полина, и что же? Полина, мороз похоже. Полина, Полина, не похоже. Полина, обидно все же. Вапай, вапап, вапай, вапап, вапай, вапай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вапай, вапап, та-та, вапай, вапап, та, вапай, вапап, та-да-да-да-да-да-да-да. Если кто целовал поезда, тот, конечно, в курсе, Jeśli ktoś całował odjeżdżający pociąg, ten oczywiście wie, co nie. что бывает неважно куда, все дело во вкусе. Że bywa nieważne dokąd, choć jest smak. Дороги, безденежья, городов, чужих и беспечных. Drogi, braku pieniędzy, obcych, beztroskich miast. Вокзалы стоят, со смирением вдов глядят на чужие встречи. Stoją z wdową pokorą dworce, obcych spotkań odmierzając czas. Анфиса давно не глотала столько таблеток, даже когда совершала попытку самоубийства. Ей казалось, таблетки убивают мгновенно и лечат мгновенно. Анфиса была не права. Анфису лечили 50 докторов с дипломом, высококвалифицированные фурии в белом. Анфису поили солью, бромом, метаном. Анфиса смотрела наверх. Наверху висел Менделеев. Вдруг Менделеев сделался чище и весь разросся. Борода и ноги отовсюду повырастали. Он сказал Анфисе: «Скоро тебя на вынос. Не пугайся, Анфиса. Наверху медицина лучше». И они полетели рядом, как две кометы. Анфиса уже не чувствовала желудка и, честно сказать, ничего уже не ощущала, только легкость и старика Менделеева рядом. Анфиса, это не смерть. Ты вот-вот задышишь. Кто-то уже убежал за электрошоком. С Анфисой сдирают одежду, дергают лифчик за лямки. Небо — большая таблица. В ней миллион элементов. Если мы станем птицами, если нам не будут нужны дома, хорошо бы сразу приобрести небо на вырост, чтобы не так давила на сердце наша внутренняя тюрьма. Jeśli zostaniemy ptakami, jeśli mieszkania nie będą nam potrzebne, dobrze by było nabyć niebo na wyrost, żeby nie tak ściskało serce, nasze wewnętrzne więzienie. Pociąg odbieżny w Koszów do Krakowa, żeby taką przybrała pierwszy, pociąg odbieżny w Koszów do Krakowa, idzie na taką przybrała pierwszy. Poczekaj. Pociąg odbieżny w Koszów do Krakowa, żeby taką
Любовь по мензуркам, часы по окуркам, небо в овчинку, зарплата по праздникам. Всем, кто мотался по вокзалам и дуркам, посвящается «Здравствуйте». Мы из тех, кто делит на ноль и не видит в том чуда. Мы из тех, кто не едет куда-то, кто едет откуда. У нас такая большая страна, что тебя провожают как астронавта. У них такие похожие имена, что это не 3 его брака, а просто вахта. Мы привыкли все смешивать: кровь, напитки, дела Облонских. И в совершенстве умеем не пить, а собрать, как пили. Если ты слишком выпуклый, есть те, кто сделает плоско. Если заканчивать текст, то только на слове «или». Считать не бывших, а будущих. Голые кружа по комнате. И при этом любить моряка, дальнобойщика, альпиниста. Вы, абонент, пожалуй, меня не помните. У нас такая большая страна, что забывают быстро. Счетчик не спит, выключи свет в коридоре. Счетчик не спит, таксист целует подружку. Счетчик не спит, лишние 100 калорий. Все остальное давно сосчитала кукушка. А поезд ушел или нет? Да опоздали. Ну давайте обратно. Татьяна Ильич,